Владимир Полуда, вы часто говорите, что и было поменьше повторений, но у вас в этой работе водопад. Снова девушка вниз головой. Я так понимаю, это ваша фишка. Ну, еще брови высоко поднимает и утолщаете. Поднимаете и утолщаете, но не в этой картине. Сама работа очень хорошая, второй портрет девушки просто супер. Спасибо большое, Владимир. Ну, портреты люди, например, пишут во все времена. Не вниз головой, а просто вот так сидит человек, так. Это ж не повтор. Чай, например, я пью из одной чашки. Чашка одна, вот она вот выглядит так, в таком повороте, вниз головой чашка. А напиток в нее вливается разный. Я об этом. В одной позе мы можем наблюдать очень много портретов. Девушка с жемчужной сережкой, ну так перечислять много можно. А напиток разный в этой чашке, по-разному воздействует, по-разному написано, как написано. С человеком, например, разговариваешь, он сидит напротив тебя, разговор идет по-разному, в той же позе абсолютно. Ну, глаза другие. Говорить не очень хочется долго. Или совсем не хочется смотреть на картину вообще. Хотя поворот такой же. Я завсегда говорю о том, чтобы писать по-разному. Но это моя идея. Пишите, как вы хотите. Я просто делюсь своей идеей. Писать все время, стараться выпрыгнуть из себя, написать по-новому, как ты еще до этого не писал. Просто можно найти свой стиль и штамповать, превратиться в принтер, который штампует, печатает эти картины, одна на другую похожие. Вот этого хочется как-то избежать. И поэтому прием, который я предлагаю, даже поза такая же. Кстати, она и не такая же, как вот у меня. У меня была вниз головой, да, 2 портрета еще. Но я предлагаю сравнивать самому с пристрастием своей работы, как они написаны. Имея в виду, что тема реализации какого-то плана, вот там пишешь модель, например, ну, разная модель, разные задачи, и каждая задача диктует в тот момент, когда вот ты с моделью общаешься, диктует новое решение. Ты не напряженно думаешь, что же мне сделать, а просто общаясь как-то с моделью, например, которую ты первый раз видишь и хочешь, тебя запал, я не знаю, глаза или что-то там, одежда или какой-то свет падает. Ты ждешь послания, как это выразить, как это сделать, каким образом передать этот образ наиболее выигрышно. Ну, я, в общем, об этом. Вниз это головой, вверх головой. Это не так, в принципе, важно. Это такой дешевый эффект. Но если это помогает, глаза главное в работе, ну, вот, которое в красном. Состояние, которое струится из глаз, из движения, вот это, на мой взгляд, ну, мне было важно. Передать это очень сложно. Композиционное решение, конечно же, ты находишь. Вниз головой это было одно из решений. В композиции с водопадом, на мой взгляд, очень уместное решение. В моей онлайн-школе акция 50% на все видеоуроки. Заходите на сайт, выбирайте то, что вам нравится. Можно посмотреть анонсы и выбрать. Акция продлится до 15 февраля. Юзер вновь с вами Вячеслав прошла по выставочному залу с работами Фешина и получила вновь удовольствие от соприкосновения с истинным искусством. А вот бойню не хочется увидеть. Она вызывает чувство дурноты от атмосферы этого места. Возникает вопрос, а стоит ли изображать такую правду жизни? Ну, художник решает. Фешин решил, что стоит, видимо, это было сильно захватило его. Я помню, что у Толстого где-то написано в его, я не знаю, дневниках, что он перестал есть мясо после того, как посетил Тульскую бойню. Стоит ли изображать, не знаю. Ну так изобразил же, ваше дело смотреть, можно промотать на промоточке. Он изобразил правду, что человек убивает. Сначала животных, потом людей. Эта картина Фешина очень глубокая. Если она вызывает такие чувства, значит, он не зря поработал. Художник такого уровня, как Нерв,
как «я боль», говорил Леонардо да Винчи. Он не изображает что-то, он боль. Он чувствует каждой клеткой эту боль и изображает. Дело зрителя смотреть или не смотреть. Значит, настолько сильно болело внутри, что он такого формата изобразил эту боль. И это не мифология, ведь огромное количество картин в Эрмитаже, в Русском музее на тему более страшную, чем это. Мы же ходим, смотрим как на какие-то сюжеты, как будто они не с нами, не в нашем обществе, да? А здесь у Фешина каждодневная реальность жизни этих существ, людей и животных. User NW. Вячеслав полюбила малые форматы. 13 на 19 или квадрат. Бумага для масла лен. Легко таскать, хранить. Хочу сделать выставку. Появилось желание, а как оформить, не знаю. Посоветуйте, пожалуйста, что делать. Так вот, с паспорту как раз и хорошо, с деревянными. Да даже если небольшие работы, можно их наклеить. У меня есть такое видео, как наклеить холстик на панель. Это может быть пенокартон или ДВП, любая, резиновым клеем. Посмотрите его. И чем меньше работы, тем больше паспорту. Закон такой. Так что в Багетке заказывайте большие паспорту. Можно даже картонные сделать. Делают так. Но мне не нравится. Я все-таки предпочитаю деревянные паспорту. Оформляйте и вешайте на выставку. Бато как-то на выставках делал большие такие щиты, красил их в серый или черный цвет и прям пристреливал кучу таких вот небольших своих работ. Тоже вариант. Смотрится как единое целое, но каждая работа не выделена. Если вы их выделяете, тогда нужна рама и паспорту. У меня есть видео под номером 63, как я делаю рамы. Может быть, вам это поможет. Роман Подберезный. Славик, а где вы там такую натуру увидели? Там вообще все не так, ни по форме и ни по цвету. Наверное, выход на пленэр должен быть хотя бы приближенный к реальной природе. А иначе зачем выходить на натуру? С таким успехом можно свободно писать по фотографии, а то как бы только считается, что с натуры пишу это не со зла, а так размышление. Ну да, размышление это хорошо, размышлять. Но я давно размышлялся до такого, что натуру, на которую я смотрю, это для меня лишь повод для того, чтобы сочинять вот некую свою историю, свою музыку на холсте. Такой подход кардинально меняет представление ваше, как художника, о живописи, что мне нужно изобразить на холсте. Вот я до того доразмышлялся, что я не списываю натуру в лоб, просто вообще не списываю. Это для меня ситуация, чтобы сделать здесь некую фантазийность, некое впечатление, ощущение. Я 100 раз говорил об этом, но мало того, что я говорю об этом, и 1000 раз буду говорить, чтобы это вот прокрутилось, у студентов в голове, это должно что-то случиться. Вообще всегда стоит выбор, когда ты же это видишь, значит, почему бы мне так не изобразить? Ты же, так же есть. Ты же пиши то, что ты видишь. Фешин же говорил, пиши, что видишь. Но еще есть одно но. Но для меня этого недостаточно. Да, это некая основа, фундамент, писать то, что ты видишь, отталкиваясь от этого. Но плюс еще ощущение, плюс еще какой-то темперамент, свое решение находится. Иначе ты будешь просто принтером, сканером, который увидел, написал, увидел, написал. Но ты ничем не будешь отличаться от других художников, которые списывают просто в единичку, в ноль то, что вот они видят в природе. И это фотографично. Это меня лично никак не трогает. Просто никак я даже смотреть на такие работы не буду. Потому что вижу, что человек списывал, просто, я не знаю, сочинение списывал у соседа, у природы, и все. Души художника в таких произведениях нет. Они неинтересны. В них чего-то не хватает.
какой-то изюминки. И очень много нужно лет, я не знаю, потрудиться. У кого-то, может быть, это быстро проходит, чтобы ее обнаружить и проявить. Но быть в этой точке, вот в пленэрной, очень важно. Ты, оттолкнувшись от нее, вот будучи в этом месте, можешь и абстрактное решение вытворить, что все прохожие будут крутить у виска. Художник. Но для тебя это важно, потому что ты от чего-то отталкиваешься, от этих пятен, и решаешь свою композицию каким-то вот таким вот образом. Да, большинству это не понравится. Но важно, что не большинство ж. Важно, чтобы мы с вами, вот художник был удовлетворен тем, что он натворил. И опыт подсказывает, что всегда найдутся люди, кто срезонирует, если ты искренен. Год назад я прогулялся с камерой по выставке «Врубель». Она была в Москве. В конце ролика будет прямая ссылка на это видео.